Приближающиеся выборы, которые пока непонятно, в какой формуле будут проводиться. Я думаю, что мы бы раньше увидели определенную активизацию политических сил, но было непонятно до конца, да и сейчас не совсем до конца понятно, в какой формуле они будут проходить. Потому что было уже заявление и президента, и министра юстиции о том, что выборы будут проводиться в срок, и выборы будут все-таки с формулой, той или иной формулы, которая будет учитывать возможность открытых списков. Но это налагает определенные обязательства на парламент, сложности перед парламентом, потому что ему нужно будет проделать значительную работу по приведению в соответствии законодательной базы с конституции, чтобы реализовать это положение. И, естественно, это будет накладывать особое обязательство и на партии, и на систему наших избирательных комиссий, потому что нужно будет сжатые в сжатые краткие сроки обучить как персонал таких комиссий, так и общественности ознакомить. Поэтому, что касается политической ситуации в области, она была в неком таком ступоре, что ли, так. Я думаю, что в ближайшее время мы увидим как активизацию старых наших политических игроков, политических команд, так и формирование каких-то новых. Да, у нас практически год был губернатор с его определенной командой. Они, естественно, получили какой-то бонус политический в виде электорального доверия. И я думаю, что будут пытаться превратить его в на выборах. Ну, это было рационально, если они будут пытаться либо реанимировать этот проект «Украина моя либо на его базе что-то новое создавать. Естественно, все, что происходит в области, много говорят о реванше предыдущей власти, реванше, который остался там со стороны, скажем так, Вилкула его окружения. И как раз Оппоненты, их можно даже сказать, в какой-то мере идеологические, хотя там противостояние скорее личное. Вот мы видим, что наши народные депутаты, в частности, Пилаты, пишут там и про Нестеренко, его назначение и так далее, и так далее. То есть вот разворачивается как будто по соревнованию вот главным образом этих двух команд. Но ну, я думаю, что на самом деле будет одним из важных для области, потому что тяжело себе представить появление еще каких-то сил вот не дадут. А, да даже не дадут просто нет возможности в краткие сжатые сроки раскрутиться да то есть вот у нас есть оппозиционный блок результатом есть потенциальная команда губернатора есть потенциальная ну не потенциальная реально существующая блок Петра Пороша саму помощь она у нас в принципе неплохой результат получила но у них я думаю, что чуть пониже будет, вот они, есть тройка лидеров. Дальше идет самопомощь, противщина. Мне кажется, что Народный фронт, он значительно потерял свои возможности, как и радикальная партия. Потому что деятельность в парламенте, и это и самопомощи, кстати, в некоторой мере касается, они не так заметны в парламенте, они не так заметны в правительстве, и поэтому, я думаю, потери их тоже достаточно существенны. В целом, мне кажется, что на данный момент потеряли пока что все, но никто еще не начал активно работать с избирателями, никто не начал будировать общественное мнение. Вот буквально там недели две начали активно работать, и то в связи с тем, что вот такие резонансные законы, которые позволяют и одной стороне, и другой стороне мобилизировать своих избирателей. Одних за, другие против. Сейчас мы видим, начались встречи с трудовыми коллективами и так далее, и так далее. Ну и вот на 9 мая тоже. Я, я думаю, что праздник 9 мая снова обретет значимость и снова его будут в инструментальном плане использовать для того, чтобы мобилизировать своих избирателей. Так что я думаю, что вот в мою, с майских праздников мы увидим начало фактически избирательной кампании, части из политических сил, которые рассчитывают на серьезные какие-то результаты. Мы когда говорим о груди мы должны понимать, что это тоже определенного рода технология. Да? Как проще всего мобилизировать своих избирателей? Угрозой того, что оппоненты придут к власти. Поэтому у нас вот будут два лагеря, каждый из которых будет говорить о том, что ай зло приходит к власти. Как помните, президентские выборы, когда Тимошенко и Янукович э соревнуясь, они не столько обещали, что они сделают, сколько угрожали последствиями прихода к власти оппонента. Поэтому вот э Условная команда Коломойского, она будет говорить о том, что нужно за нас голосовать, потому что иначе придет в власти команда Вилкула. И они проявление этого будут видеть во всем, даже в мельчайших каких-то деталях, даже в визите Вилкула, грубо говоря, в область. Я думаю, что и команда Вилкула тоже будет пытаться найти какого-то врага, не исключая того же коломойского, да, будет рассказывать, что у нас тогда люди пропадали, у нас тогда то пропадало, то пропадало. Вы же не хотите, чтобы это повторилось. повторилось. То есть возможна ситуация, когда у нас в рамках области повторится вот э, тот сценарий выборов, который у нас проходил, э, начиная с 2004 года, когда две стороны пугали друг друга. Но плюс тот, что не только две эти силы у нас будут соревноваться на местных выборах. У меня возможно, что они как раз в негатив сработают друг против друга, а этим создадут пространство для появления вот снова новых проектов или тех проектов, которые не, принимали участие там, на парламентских выборах или старых известных проектов. В общем, посмотрим. Главная же задача поднять мобилизацию, поднять ялку, потому что на местных выборах ялка всегда ниже, чем на парламентских.